Доброго ранку тим, хто прокидається разом з нами. Я нагадую, що ви дивитеся програму на часі ранок, і з вами ведуча Дарія Тірегіна. Дениса Андріяша я поки що відправила трошки відпочити, тому що він трохи втомився. Я думаю, від розмов про новий рік, про Різдво. Я його вже, якщо чесно, мабуть, йому набридла цим. І я вирішила його відправити, а тим часом поговорити з чудесною дівчиною, яка сьогодні прийшла до нас на передачу. Вона просто спеціаліст в тому, що я обожнюю. Доброго ранку, Іна. Доброе утро. Я дійсно вас так представила, тому що я обожнюю новий рік, обожнюю різдво, обожнюю прикраси, і ви в цьому знаєте як ніхто інший. Іна працює флористом. Так, як довго ви працюєте? Ну, вже около 10 років. Ви uh, знаєте, якщо чесно, я завжди думала, що флорист займається виключно квітами, виключно прикрашанням квітами, всього, всього, що тільки можна уявити. А чим насправді займаєтесь іще? Не, не тільки ж квіти використовуєте. Починалось ну... да, все, звісно, з Начиналось Починалося зі своєї свадьби, коли мені захотілося свадебный букет, і його ніхто не міг сделать. зробити. Да. И я пришла к тому, что либо я буду делать его сама, либо мне его сделают так, как я это хочу. Вот. В итоге мне его сделали так, как я это хочу, но вышло не так, как я бы это хотела. Поэтому началось все с цветов. Да, ну а сейчас, как бы за много лет, каждый год мы развиваемся, мы учимся чему-то новому, мы хотим удивлять город чем-то новым. Каждый год и э, на сегодняшний день это уже, конечно, мы делаем э, оформление различного плана. И новогодние, и свадебные, и детские мероприятия, и детские дни рождения мы оформляем, и фотозоны для съемок, и декор мы делаем, и. Краббукингом мы тоже занимаемся. То есть у меня очень много девочек, которые работают в этом направлении, развиваются вместе со мной. Вот. А то, что интересно всем, то мы и делаем. То есть хочется красоту, хочется открытку мы сделаем, хочется композицию мы сделаем, хочется какое-то оформление, мы тоже это сделаем. Загалом можна сказати, так. що ви робите красу, да ви привносите да. в це життя трошки прекрасно, да. так да. А, ну це дуже класно. Давайте з вами все ж таки у нас сьогодні новорічна програма. Угу. Ми цілий, цілу програму говоримо про різдво, про новий рік, і ми вже в очікуванні цього рахуємо дні. А, і хочеться більше дізнатися, як все ж таки можна прикрасити урізноманітнити свій будинок, окрім того, щоб просто поставити ялинку банально. Ну, вообще, с каждым годом все красивее и красивее. Новый год в каждом ну, доме. Кажется, далее уже никуда. Да, да. Кажется, дальше уже некуда на самом деле. Вот. И Новый год это вообще именно тот праздник, когда можно всячески придумывать все, что хочется, да, то есть прийти домой и подумать, как я украшу свой дом, все-таки Новый год, да, на какой еще праздник мы можем повесить везде, где только можно, какие-то красивые игрушки, дождики, все, что мы можем придумать, да, вот, особенно для детей и для взрослых, то есть хочется что-то интересное, и каждую комнату по-разному и так дальше. Если говорить о оформлении Нового года, да, именно дома, то то сначала нужно понимать, какой это будет дом. Если мы говорим просто о квартире, о уюте в доме, то есть э, просто есть семья, которая хочет украсить свой дом, то традиционно должна быть елка. Естественно, каждый по своему бюджету это определяет, да. Вот, либо это будет живая, либо искусственная, либо вообще какая-то дизайнерская елка. То есть э, каждая семья определяет по-своему, вот. И в каждой семье тоже есть свои традиции оформления. То есть кто-то делает игрушки вручную, к Новому году готовится с детками, например, да, и они эти игрушки вешают на елку. Кто-то имеет традицию вешать пряники новогодние, кто-то имеет традицию вешать конфеты, потому что дети потом их собирают. То есть у, каждого, у каждой семьи есть своя традиция. И я считаю это правильно, потому что от бабушки к бабушке, от поколения к поколению, все это передается. Если говорить о тенденциях, например, каждого нового года, то есть каждый год имеет свой, свой какой-то символ, свой какой-то цвет оформления, и если мы придерживаемся этого цвета, да, и этой ну как бы традиции, да, оформлять свой дом в цвете года, который идет, с элементом года или с символом, который тоже нас ждет, то а в этом году это символ красной обезьяны. То есть это должна быть э Байболь. хотелось бы, да, чтобы червона. была какая-то да, обезьянка, может быть, на елке или какой-то элемент красного цвета, да. Э в оформлении он должен присутствовать. Ну, так считают все, что если этот элемент присутствует, то это как бы на удачу, на добро, на благополучие, на везение, потому что приходит обезьянка, и она вот должна быть уже в доме. Вот. Поэтому в этом году это красный цвет, это красная обезьяна, это как бы вот этот цвет он должен быть, а там уже как бы каждый решает по меру своих, ну, в меру своего вкуса, в меру того, Цель где фантазии. это будет стоять, да, то есть красный цвет на самом деле он очень э, сложный, он непростой, он э, очень самодостаточный, то есть красный цвет его нельзя сделать много, то есть когда э, мы вешаем много красного, то это агрессивный цвет, то есть ты можешь, ну как бы воспринимать это очень агрессивно. То есть красного должно быть немножко, но этот элемент он должен присутствовать. А ну. чем его можно разбавлять? Ну, разбавлять красный цвет, его нужно успокаивать. То есть успокаивают это зеленым цветом. Зеленый цвет ⁇ это вообще цвет гармонии. То есть елка у нас зеленая, немножко красного, Самое белый, идеально. серебро, может быть золото, но ни в коем случае не красный с синим, ни в коем случае не красный там э, с, например, желтым. Да? Ну, то есть что, что, вот эти тоже агрессивные цвета, они не совсем, э, ну, они будут друг с, друг, с друг другом... Спорить. Поэтому красный цвет, он самодостаточный, к нему нужно относиться очень осторожно. Его должно быть немного. Угу. Я поняла. Что кроме ялынки червоного цвета и символа мавпочки, что еще можно сделать в будинку Ну, конечно, додати? безусловно, опять-таки вернемся к тому, какой дом или это квартира, да, если это квартира, то обычно это ставят традиционную елку, какую-то подсветку, может быть, какой-то венок на дверь, да, это никогда не было, ну, как бы, занадто, да, как говорится, то есть это всегда имеет место, веночек на дверь – это как атрибут входа, да, когда приходят гости и так дальше, какая-то может быть композиция. На столе, опять-таки, уже на праздничном столе, вот, ну и в доме, если это квартира, я опять-таки повторюсь, то э, здесь уже, конечно, дети могут придумать все, что угодно, оформлять свою комнату, вешать потолок, вешать какие-то, ну, традиционные снежинки на окна, сейчас очень много разных вещей, которые можно повесить, купить: всякие стикеры, всякие эм, готовые шаблоны, да, которые можно задуть искусственным снегом, и э, ну, он будет смотреться очень стильно, интересно, и по крайней мере, дети уже сделают какую-то поделку своими руками. Вот. Поэтому, что касаемо квартиры, это как бы достаточно. Вот. Если говорить о доме, о своей территории, если есть какой-то большой дом, да, тогда уже можно там играть и придумывать все, что угодно. Но тогда я бы всем посоветовала, чтобы это был один стиль. То есть, чтобы это было... Если это дом, то общая картинка смотрелась единой, в одном цвете, в одном стиле, чтобы это не было разноброса, ну, разнообразия всяких цветов. Это может быть только в в каждой комнате отдельный цвет, но общая картина, если мы говорим о доме, то есть входная группа должна быть в одном стиле, да. Потом соединение этажей, если это этажи, то это тоже должно быть в одном стиле. Елка должна быть тоже в этом же стиле. То есть основные моменты они должны быть все поддерживающие единый стиль, единого дома. Mm -hmm. Скажите, а чье у вас якась традиция особливо прикрашения будинку? куча квартиры. Uh, Чего кожа Рик выгадывает еще с Ну, на самом деле, те клиенты, с которыми мы работаем уже много лет, то мы стараемся э, каждый год не повторяться. То есть хочется, и всегда стараемся предложить, другой вопрос, могут ли себе позволить, да, это как бы другой вопрос. Но э, когда мы работаем и каждый год приезжаем, и видим, что было в прошлом году и знаем, да, то каждый год мы стараемся что-то поменять, потому что, ну, если это, например, организация, да, то им надоедает, хочется что-то поменять, как-то по-другому это увидеть, да, потому что это настроение, люди ждут чего-то от нового года, нового, каких-то новых вдохновение нового, каких-то новых идей, настроение, учитывая, что нет снега, то удивлять приходится только этим Поэтому, мы стараемся каждый год что-то придумать, что-то добавить. И стараемся идти в ногу со временем, потому что каждый год тоже что-то меняется. Когда-то модна бумага, когда-то было модно вешать дождик, да, когда-то игрушки ручной работы. Вот в этом году очень модно выжигание и резное дерево. То есть, ну, Кожен год по-разному, ми стараємося йти в ногу і з тим, з ким роботам всі щота обновлять, що та міняють. Вот. А у мене таке питання одразу назріло. Я теж дуже люблю прикрашати і будинок, і все, все, все до нового року. І у мене завжди не завжди, але часто є така проблема: не вистачає натхнення, не вистачає ідей. Як ви з цим справляєтесь? Як ви берете купу, купу ідей для того, щоб зробити кожен раз по-новому? Ну, знаете, я всегда об этом задумывалась, если честно, тоже. У меня всегда это все спрашивают. За 10 лет работы э -э бывают такие моменты, когда ты сидишь и ты не знаешь, как это будет. Но когда ты ставишь себе цель, что у тебя остался день для того, чтобы ты это все сделала, ну, вот бывают такие моменты, или тебе, например, звонят клиенты и говорят, что нам нужно на завтра срочно сделать оформление у нас уже горит и там или композицию, или еще что-то, то когда, ну это сугубо про себя, как бы, да, я говорю, то когда приходит такой момент, что это необходимо, так как я люблю свою работу, и я работаю уже в этом как бы достаточно давно, я в ней растворяюсь, и как-то оно само приходит, вот честно. Я, я не знаю, откуда вы, как бы это все берется, это просто, наверное, я на своем месте, поэтому оно, наверное, так и приходит. Так. Мало, а пожелать вам, чтобы вы какое-то, ну, как бы искали вдохновение, или, может быть, оно к вам приходило, э, приходите к нам в гости. К нам очень много людей приходят и говорят, мы приходим к вам за настроением. Гораздо, обовязково, я скрыстаюсь вашей парадой. Скажите, будь ласка, вот вы сказали, я верю вам, что вы профессионал 10 лет, это, взагалі, классный термин, очень большой. І я бачу цю чудесну прикрасу, я навіть не знаю, як це назвати, як це правильно назвати? Це, це просто композиція новогодня композиція. Ага, ново да. Новорічна Дісі і самки, здесь і хвоя, здесь і йолка <сум> Елемент нового року. Да. Да. Скажіть, а от якщо люди, наприклад, ну, є, є такі, які не можуть собі, наприклад, дозволити скористатися послугами флориста, дизайнера, чи можуть вони якось власноруч дійсно зробити, наблизитися до такого рівня, зробити собі… шикарно свято и прекрасно ты свою целью, свой кабинет, офис, что угодно? Ну, Чи, можливо, конечно, это... можно. Знаете, если человек творческий есть в коллективе, то он творческий во всем. То есть, если ему дать возможность э, э, или поставить задачу, что нужно оформить какой-то офис, да, я понимаю, что в офисе не один человек работает, а работает команда людей, и в этой команде, э, ну, я уверена, что есть люди, которые что-то да могут, поэтому сейчас очень много интернета, очень много мастер-классов. То есть понятно, что профессионально достаточно правильно это сделать будет сложно, но на уровне любителя, да, на уровне человека, который может пользоваться ножницами, клеем, да, вот может что-то придумать и подсмотрев где-то какой-то мастер-класс, да то это возможно все придумать в этом году вообще и каждый год уже сейчас модно делать э, те же елки э, из подручных материалов то есть очень много с, абсолютно с разных вещей придумывают делают абсолютно со всего честно и э, когда если ну говорить об офисе да то в основном мы вот бываем в компаниях, да, и вот в каждом кабинете, вот последняя вот компания, которую мы оформляли, они каждый кабинет что-то свое, какого-то своего нашли человека, который это может сделать, энтузиаста, да, вот. И стоит, смотрю, стоит в каждом кабинете какая-то елочка, сделанная собственными руками, и на, ну, сейчас это на самом деле очень... Ну, как бы востребовано, потому что время сейчас нелегкое, и стараются делать и придумать, сделать что-то собственными руками и поставить это, приучить к этому детей, и вроде как и дома что-то так да, заняться. Тем более, праздник такой. Домашні це дійсно дуже домашні свята. А я вам дякую дуже величезна за розмову. Це було для мене неймовірно цікаво. Я прям дійсно в захваті мені не хочеться, щоб повертався Денис. От мені б хотілося з вами поговорити і ще, і ще, але дійсно наш час не гумовий. Я вам дуже вдячна. Сподіваюся вас побачити ще й не раз. Да, да, вам, да, що Ви нас З наступаючим Новим Годом вас. Дякую, дякую. І наших глядачів обов'язково з наступаючим новим роком, З наступаючими святами. Все, на все вам. Нам добре, дуже Спасибо дякую. Большое, да. а, ну що ж, а я нагадую, у нас в гостях була Флорист Інна. Всі контакти ви зможете знайти на нашій сторінці в соціальній мережі ВКонтакті. Ну, а нам залишається повертатись до наших ранків. Через декілька хвилин ми повернемось в студію уже з Денисом.